Карлис, пока свежие эмоции, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний uh, Начали хорошо игру, был хороший настрой. И, и команда, команда ш, ш, выполняла план игры и нападение и защитой. И, как я уже сказал, играли, играли с хорошим настроем, хорошей отдачей. И как бы повели игру и наконтролировали игру на обоих половинах площадки и и нападений. Неплохо прикрыли Лова, но в первой половине имели проблемы закрыть Кикерта, который набрал 15 очков. И, и ну, как бы игра была в наших руках. Но во второй, второй половине игра поменялась, мы как бы начали допускать слишком много потерь. Да, конечно, в второй половине мы допустили 15 потерь, да, это слишком много, чтобы показать хороший баскетбол. Это как бы оставило такой немножко осадок что слишком много ошибались, и много ошибались и таких как бы невынужденных ситуациях. хотя, хотя надо отдать должное Днепру. Команда играли очень агрессивно, вторую половину особенно, и видно было, что команда хорошо подготовлена, и не зря они последние туры выиграли и показывали хороший баскетбол. так что мы рады, что выиграли. Но, конечно, есть вещи, которые нам надо улучшить, чтобы, чтобы смотреть на победу и в следующей игре. Спасибо. Спасибо. Пока свежие эмоции. Прокомментируйте, пожалуйста. Хочу поздравить нашу команду, наших болельщиков с важной победой. Э -э игра была, как вы видите, концовка нервная. Я думаю, с болельщикам понравилась. А по игре, что хотел сказать, хот... ожидали мы более агрессивной игры в начале от Днепра но мы захватили инициативу, все, контролировали ход игры. А то, что было в конце, я думаю, больше мы расслабились, дали возможность Днепру. Но и нужно отдать должное сопернику, потому что они использовали эти наши ошибки, догнали и тоже имели шанс выиграть. Но все-таки победа сегодня заслуженная, я думаю, наша. Поэтому еще раз поздравляю всех. Спасибо. Пожалуйста. Just short comments game. Это it was? Мы очень плохо начали для нас. Но мы хорошо бились во второй половине и пытались вернуть игру в нашу сторону. Если бы мы не проиграли так много очков в первой половине, у нас был лучший шанс, чтобы вернуться во второй половине. Для нас мы вынесли полезный урок, что мы хорошо боролись, боролись до конца и почти догнали соперника. Ну, это нам плюс, но плохо, что, конечно, проиграли. On, uh, sure Теперь нам нужно настраиваться на следующую игру, на воскресенье, и использовать эту игру как uh, мотивацию на воскресенье. Хотите? Да, да, все. Спасибо. Пока свежие эмоции, пожалуйста, прокомментируйте сегодняшний матч. Ну, я думаю, что сегодня мы играли совсем против другой команды, как мы играли дома. Команда очень старалась, имеет трех новых иностранцев, и украинские игроки очень добавили. И считаю, что мы сегодня показали хорошую игру в целом. Но провалили начало. И те игроки, которые вышли на площадку, практически все пятером, они провалили в защиту. И конечно, когда тебя забивают из-под счета практически все очки, очень тяжело бороться с соперником. Но потом успокоились. Нашли стартовые пять игроков, которые себя, скажем так, на площадке играли. И поэтому мы сумели отыграться и даже имели шансы какой-то выиграть. Но опять нас подвел, скажем так, маленький опыт игроков. И, и, конечно, не хватило нам сегодня очень э, Тимофейенко, не хватило Глазырина, не хватило Шепкина э, на площадке, чтобы играли. И, и не хватило нашего молодого места, который имеет золотую руку и который может забить. Вот четыре игрока, на четыре игрока там не знаю, сколько, там несколько очков всего забили. И, а в защите ну, никакой пользы. Будем работать, нечего унывать, да? команда молодая, игроки неопытные, есть где добавлять, и, и хорошо, что у нас есть характер, что мы бодаемся до самого конца. Это уже большой плюс. Спасибо.